черный человек. Друг мой, друг мой, я очень-очень болен. Сам не знаю, откуда взялась эта боль. То ли ветер свистит над пустым и безлюдным полем, только еще в сентябрь осыпать мозги алкоголь. Голова моя машет ушами, как крыльями птица. Ей на шее ноги маячить больше не в мочь. Черный человек. Черный человек на кровать ко мне садится. Черный человек спать не дает мне всю ночь. Черный человек ходит пальцем по мерзкой книге и гнусавя надо мной, как над усопшим монах. Читать мне жизнь какого-то прохвоста из-за булдыги, нагоняя на душу тоску и страх. Черный человек, черный. Слушай. Бормочет он мне. В книге много прекраснейших мыслей и планов. Этот человек проживал в стране самых отвратительных громил и шарлатанов. В декабре в той стране снег до дьявола чист. И недели завозят веселые прялки. Был человек тот авантюрист, но самой высокой и лучшей марки. Был он изящен, к тому же поэт, хоть небольшой, но ухватистой силою. И какую-то женщину 40 с лишним лет называл скверной девочкой и своей милой. Счастье, говорил он, есть ловкость ума и рук. Все неловкие души за несчастных всегда известны. Это ничего, что много мук приносят изломанные и лживые жесты. В грозы, в буре, в житейскую стынь при тяжелых утратах. И когда тебе грустно казаться улыбчивым и простым, самое высшее в мире искусство. Черный человек, ты не смеешь этого. Ты не на службе живешь водолазовой, что мне до жизни скандального поэта. Пожалуйста, другим читай и рассказывай. Черный человек глядит на меня в упор, и глаза покрываются голубою блевотой, словно хочет сказать мне, что я жулик и вор, так бесстыдно и нагло обокравший кого-то. Друг мой, я очень и очень болен. Сам не знаю, откуда взялась эта боль. То ли ветер свистит над пустым и безлюдным полем, только круче в сентябрь осыпает мозги алкоголь. Ночь морозная. Тихо по перекрестка. Я один у окошка ни гостя, ни друга не жду. Вся равнина покрыта сыпучей и мягкой звездкой. И деревья, как всадники, съехались в нашем саду. Где-то кричит ночная зловещая птица. Деревянные всадники сеют копытный стук. Вот опять. Этот черный на кресло мое садится, приподняв свой цилиндр и откинув небрежный сюртук. Слушай! Слушай! Хрипит он, смотря мне в лицо, там все ближе и ближе клонится. Я ни разу не видел, чтобы кто-нибудь из подлецов
Так не нужно и глупо, страдал бессонницей. Ах, положим, ошибся, ведь нынче луна. Что же нужно еще напоенному дремой мирику? Может, с толстыми ляжками? Тайно придет она, и ты будешь читать свою дохлую, томную лирику. Ах, люблю я поэтов. Ай, забавный народ. В ней всегда узнаю историю сердцу знакомую, как прыщавый курсистский, длинноволосый урод, говорит о мирах, половой, истекая истомою. Не знаю, не помню, в одном селе, может, в Калуге, а может, в Рязани, что мальчик в простой крестьянской семье, желтоволосый, с голубыми глазами, вот стал он взрослым. К тому же поэт, хоть небольшой, но ухватистой силою. И какую-то женщину 40 с лишним лет назвал смертной девочкой и своею милою. Черный человек, ты прескверный гость. Эта слава давно про тебя разносится. Я взбешен, разъярен, и летит моя трость прямо в морде его, пересосицу. Месяц умер. Синеет в окошко рассвет. Ах ты, ночь! Что ты ночь наковеркала? Я в цилиндре стою. Никого со мной